Каравон в Никольском известен на всю страну как большой фестиваль русской культуры. В этом году он собрал уже свыше 10 тысяч гостей и 186 фольклорных коллективов. В селе Никольское каравон празднуют с 16 века. Название происходит от старорусского «каравод» – хоровод. Первоначально он проводился как престольный праздник в честь Николая Чудотворца. Старались все отсеяться к этому дню, к Николаю Чудотворцу 22 мая, чтобы все отсеялись, посадили. И вот потом уже гуляют вот этот вот праздник, играют каравон. Во-первых. А во-вторых, это своеобразные смотрины невест были, потому что вот каждую весну прибавлялись новые девушки в селе, подрастали. С 1955-го в эпоху атеизма праздник не проводился, но в 1988-м получил новую жизнь. Традицию смогли воссоздать Светлана Трусова с супругом Сергеем. Опросили старожилов, вспомнили обычаи и собрали ансамбль, вокруг которого и вырос фестиваль. 20 лет назад по указу Райса Республики каравон стал республиканским праздником. В Никольском отмечали так окончание посевных работ и водили хороводы на природе. После Троицы в Николу, а еще раньше праздник был Троица, а потом Духов день. И вот в Духов день собирались такие песни в круг и пели. Сегодня каравон – это масштабные народные гуляния и всероссийский фестиваль фольклорных коллективов. Мы очень любим праздник каравон, каждый год его стараемся посещать. Ежегодно мы поем новые песни, встречаемся со своими друзьями. Каравон – это действительно праздник, который собирает русский фольклор в единую большую дружную семью, с которой очень классно попеть частушки, исполнить песни, поводить хороводы. На центральной площадке разворачивается большой хоровод. Десятки людей ходят каравонным шагом. Это и есть главный ритуал праздника. Хоровод славяне водили посолонь, то есть по солнцу, по часовой стрелке. В каравон играли девушки и молодушки, первый год замужем, у которых еще детей нет. Вот они вставали в круг, и особое действие было держась за мизинцы, локоть к локтю, чтобы никто в круг не пролезал. И особым каравонным шагом шли. Нога правая вперед, левую приставили, правой назад, левую в сторону. Все богатство русской культуры представлено и на традиционной ярмарке мастеров. Гости обучаются гончарному мастерству, резьбе по дереву, плетению корзины, ткачеству. Мы показываем здесь мастер-класс по ткачеству. Ткачество – это переплетение нитей в готовые изделия. Я с 7 лет уже умею ткать, потому что моя мама тоже ткачиха. Это у нас называется коклюшки, на них наматываются ниточки. Это старинный промысел наш в Рыбной Слободе, который славился уже с 16 века. И вот мы с 2009 года начали возрождать свой промысел. Кружевоплетение. Ну и что ж, говорят, что мой милый женится. Пока частушки и фольклорные напевы разливаются по округе, дети и взрослые развлекаются народными забавами. Говори сильно. Я тут. Дело в том, что игра является частью традиционной русской культуры. Игра является частью воспитательного элемента детей дошкольного возраста. Играют даже взрослые и всегда играли в России, в Руси в древние времена. Поэтому игра развивает всю душу, физическую силу, и играть обязательно нужно. В этом году на каравоне создали новую площадку со старинными деревянными аттракционами. Это старинные русские круглые качели, сделаны по чертежам и гравюрам 18-19 века. Раньше такие возили по ярмаркам, по различным праздникам. Вот на коронации Александра они были. Потом в некоторых деревнях на севере такие качели присутствовали, они стояли в центре села, а кабинки были в разных семьях. Но чтобы кататься, все кабинки должны быть вместе. То есть, если они поругались, праздника не будет, кататься никто не будет. Нужно было дружить. В старину каравон гуляли 3 дня. Сейчас все любители русского фольклора и традиций собираются на татарстанской земле раз в год на празднике, который стал одним из брендов республики. Ирина Зинатульна, Рамзель Гарипов, ТНВ, Лаишевский район.